Сегодня ко мне на обзор попал подствольный гранатомет ГП-25 «Костер». Очень классная штука, я расскажу, почему классная. В принципе, в сети очень много о нем видео с полной разборкой, со стрельбой. Но я думаю, в моем видео тоже будет что-то интересное. Это подствольный гранатомет, то есть он защелкивается по вот этим вот пазам в автомат под низ ствола, там где находится шомпол. Там есть специальное крепление, по которым он защелкивается. Вот здесь, если вы присмотритесь, вот здесь есть, защелкнувшись в автомат вот этим местом, он через систему рычагов он разблокирует спуск. То есть по идее его без автомата пользоваться невозможно. Но я покажу, что возможно. Сейчас он не защелкнут, немножко больше усилия, и он не хочется ломать, и он стреляет. Предохранитель здесь, вот он на левой части гранатомета находится. Чем он примечателен, предохранитель? Ну, тот, кто общается с оружием, тот знает, к примеру, на автомате надпись «Одиночный огонь». Если на нем стоит переводчик огня, то это будет одиночный огонь. Автоматический, значит, нужно поставить на автоматический. Здесь все немножко другое. Надпись ПР, если видно там ПР, предохранитель. Если вы видите эту надпись, значит, у вас стоит на предохранителе. Надпись ОГ, огонь, означает, что он у вас снят с предохранителя. В этом месте у нас находится прицел. Сейчас прицел у меня снят. По какой причине? Прицел вышел не очень удобным. Почему? Потому что состоял из двух частей. Первая часть — это отвес. Видите, если раз, два, три, 4, 3, 2, это сотни метров. 100 метров, 200, 300, 400. И дальше красная, вот красная шкала. Если вы присмотритесь, она не белая, а красная. Это уже навесная траектория. Как пользоваться этим отвесом? Он дает дальность. То есть свободно болтается здесь и, ну, естественно, вниз к земле притягивается. Чем вы выше поднимаете, тем он передвигается, к примеру, там троечка, четверочка, вот так будет. Максимально 400 метров — это его максимальная дальность у гранат. Дальше, поднимая выше, вы переходите в навесную траекторию, как кидают минометы. 300, 200, 100 метров уже нет, потому что вы можете закинуть себе за шиворот. То есть, подняв несколько выше, и встречный к вам ветер, он может вашу же гранату сдуть прямо на вас. Кроме этого, при прицеливании вы должны были с этим прицелом видеть дальность сбоку и видеть направление. То есть вам приходилось постоянно заворачивать голову для того, чтобы сначала увидеть дальность, потом увидеть направление. И, в принципе, это было неудобно. Сейчас на новых гранатометах ГП-34, ГП-30 прицел перенесен на правую сторону. Он объединяет сразу прицел направления и прицел дальности. То есть, по сути дела, там такая шкала, на которой уже отмечен угол, если вы совмещаете с передней мушкой. Ну, здесь снят. По какой причине? Потому что не очень удобный прицел, он здесь цепляется. Этот штырь тоже цепляется, но гораздо меньше. В принципе, мне более удобно так. Почему я, к примеру, пользуюсь без прицела? Если вы раз выстрелили и видите там долет, недолет, перелет, вы можете
достаточно легко, исходя из мышечной памяти, настроить правильный угол. То есть выше, ниже. И чем еще не очень удобно, вы не можете определить дальность. То есть дальность вы все равно, первый выстрел у вас будет как бы пристрелочный. Если вы случайно попали в противника, то это удача. Почему у меня он такой грязный, пыльный? Потому что он в работе находится. По большому счету, для того, чтобы он работал чистым, должен быть спусковой механизм, вот этот. И внутри ствола он тоже должен быть чистым. Остальное все, желательно, конечно, чистить, но не критично. Полную разборку я не буду делать, но покажу, как он рассоединяется на две половинки. Достаточно быстро, удобно для чистки. Оттягивается вот эта вот кнопочка, и он проворачивается в эту сторону на 180 градусов. После этого он вынимается, получается здесь, как вы видите, это просто труба с нарезами внутри. И здесь у нас, можете видеть, вот он боек. Вот это у нас выбиватель гранаты. Когда вам не нужно, чтобы она была в стволе, то есть, к примеру, вы передумали стрелять, хотите извлекти гранату, вот этим толкателем вы ее толкаете. Но если так присмотреться, внутрь входит вот сюда вот часть гранаты, остальная остается такая, как юбка внизу. Это как раз сама гильза, она улетающая гильза с порохом. То есть, когда вы толкаетесь сюда толкателем, вы толкаете ни в коем случае не в гильзу, ничего такого там страшного нет. То есть, вытолкнули спокойно, выбили ее со ствола и вынули. Чем хорош ГП-25? У него граната с улетающей гильзой. То есть вам не нужно там выбивать, чистить гильзу или как-то там ее доставать оттуда. Она улетает вместе с гранатой. За счет чего это происходит? В задней части гранаты находятся несколько отверстий, из которых вырываются пороховые газы, и они толкают ее по стволу. То есть гильза улетает вместе с гранатой и вместе с гранатой делится на осколки. То есть она может как бы еще дополнительно часть осколков добавлять. Я сейчас соберу. Вот смотрите. Здесь у нас находятся нарезы, как вы видите. Граната в полете вращается. Опять же, для стабилизации, как любое нарезное оружие, боеприпас вращается для стабилизации. Но при вращении есть такая штука, как деривация. При вращении ее немножко все равно в сторону сносит. Поэтому в новых ГП-30, ГП-34 там есть в прицеле уже есть погрешность, поправка на вот это вот, на эту деривацию, на смещение от вращения. Для того, чтобы собрать, нужно все, собрано. При стрельбе автомат выступает как несущая часть. То есть он на себя принимает отдачу, он на себя принимает все перекосы, поэтому износ с подствольником у автомата гораздо больше. Но если у вас есть подствольный гранатомет, то вы, можем сказать, не просто солдат.
вы либо старший стрелок, либо как-то у вас этот подствольник оказался. Почему же в войсках не выдают каждому? Ну, он сам весит, подствольник, 1,5 килограмма. Каждая граната, если брать ВОК-25, весит 250 грамм. То есть, к примеру, 1,5 килограмма сам подствольник и 6, к примеру, гранат. Еще 1,5 килограмма, получается 3 килограмма вес гранатомета с гранатами, с небольшим комплектом гранат. Что мы можем, например, взять вместо него другие 3 килограмма? Это практически еще один автомат. Либо почти 300 патронов 5,45. Ну, там меньше, ну, красивая цифра, 300 патронов. Патроны бывают разные, там 10 с копейками грамм, за патрон 12, но будем считать, что ровно 10 это 300 патронов. Почему же он появился, этот гранатомет? Да, вот еще кнопочка, вот этой кнопочкой, когда вы нажимаете, там выходит из зацепа снова, и вы можете его снять. На некоторых автоматах эти гранатометы при выстреле их просто срывает, но это нужно немножко почистить запорные вот эти все части. Возможно, даже разбиты вот эти части крепления, там где шомпол находится под автоматом. Итак, 3 килограмма вес гранатомета вместе с 6 гранатами. Почему же его люди таскают? Ну, во-первых, 400 метров. 400 метров летает граната. Граната, конечно, лучше, чем пуля. То есть, если вы пулей не попали в габарит мишени, то вы промазали. Если гранатой вы попали хотя бы рядом с целью, то в радиусе 6 метров будет поражена площадь. ВОК-25 граната, чем она еще хороша? Она взводится через от 10 до 20 метров от стреляющего, то есть только через 10 метров взрыватель, который спереди находится, взводится для того, чтобы сработать. Если вы ее уронили, если вы, к примеру, там выстрелили себе под ноги, она не взорвется. То есть, ну, это защита от дурака, скажем так. Есть еще ВОК-25П, ну, кто его называет там подкидыш, попрыгунчик, букву П расшифровывай как угодно, прыгающий, на 25 грамм эта граната больше весом, и чем она тоже уникально хороша, если просто ВОК-25, ВОК-25 это выстрел осколочный, гранатометный. Чем плох ВОК-25? Он взрывается при касании земли, либо другого препятствия. И часть осколков уходит в землю, уходит в само препятствие, то есть только верхняя сфера наносит поражение. ВОК-25П, этот самый подкидыш, у него еще дополнительный заряд, который подбрасывает его над поверхностью, над препятствием, и он взрывается в воздухе. То есть зона поражения у него больше, но он на 25 грамм больше весит. То, что я, к примеру, взялся правой рукой за спусковой крючок, это немножко неправильно. При стрельбе, когда подствольник подствольный гранатомет стоит на автомате, нужно нажимать левой рукой. Но, в принципе, если бы, к примеру, у вас есть просто один подствольный гранатомет, есть какая-нибудь перчатка такая жаростойкая, вы можете стрелять вот в таком виде.
Отдача, конечно, будет сильная, но в принципе терпимо. Даже можно не упираться никуда, здесь без приклада. Сейчас большая номенклатура появилась различных гранат для этого подствольного гранатомета. Это и с газовыми смесями, которые там нелетального действия. Ну, это для полицейских миссий. Также дымовые, световые. Он нашел свое применение очень давно. Пошел он как ответ, опять же, американцам, которые использовали свой гранатомет, но у них он был совершенно другой. Там отщелкивалась вперед ствол, вставлялась граната, защелкивался, и с гильзой он был. У нас же придумали инженеры советские еще 70-е годы вот этот гранатомет. И если вы сравните, к примеру, с современными мировыми гранатометами подствольными, все пришли вот именно к такой компоновке, даже вес такой же. У подствольных гранатометов, которые производятся в Европе для НАТО, в Америке для НАТО, ну, немножко разнится, конечно, под гранату сам ствол, как все это реализовано, прицелы и так далее и тому подобное. Ну, вот такой мини-обзорчик по нему.